Всем привет! Послушайте, как стучит правая стойка. Говорят, ее нужно менять, но менять-то нужно две стойки. Вот, чтобы не менять две, есть мысль либо поменять одну, либо вообще прокачать одну. Что думаете, пишите в комментариях, а я дальше дам результат, что сделано. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Увидимся, услышимся.